Время летит, а мы ползем. Время летит, а мы ползем. От колыбели до могилы. Время дано стать королем, а мы живем себе в полсилы. Времени просто все равно, хватает ли его кому-то. Ему до коликов смешно, когда стреляют в него люди. Не знают, как его убить, не знают, что б еще придумать, чтоб веселиться вовсю прыть, чтоб побыстрее к звону рюмок. Все, что касается людей, у времени контракт с судьбою. Кому и сколько отпускать, лишь ей решать своей шкалою. Быть щедрой или быть скупой, судьба сама всегда решает. Кому-то жизни вековой отпустит, а с кем-то будет скупердяем. Нам не понять настрой судьбы, и разгадает кто-то вряд ли, кому она благоволит, как с нею стать рукопожатным. Нам бы успеть побольше дел достойных сделать в этой жизни, но есть у времени предел, отпущенный судьбой дотризны. Поэтому надо ценить каждый момент, что нам отпущен. Время не слушает молитв. Нам бы успеть к мечте зовущей. О существенном и важном, о существенном и важном, позабыв о суете, доктор Волощук СД, с вами говорит стихами, о существенном и важном, доктор Волощук СД.